Здравствуйте, я Князько Владимир Борисович, врач-оториноларинголог клиники реабилитации в Хамовниках, город Москва. Длительное время, несколько лет, я занимаюсь такой проблемой серьезной, как храп или ронхопатией. Это заболевание, кажущееся на первый взгляд безобидным, на самом деле является отнюдь не безобидным. И более того, оно может приводить к тяжелым последствиям, вплоть до смертельных случаев. Ронхопатия или храп – это сложное полиэтиологическое заболевание, то есть у него имеется несколько причин. Феномен храпа или приводящие к нему колебания небной занавески обусловлены неравномерностью или неламинарностью прохождения воздуха по верхних дыхательных путях. Именно патологические изменения мягкого неба и являются наиболее частой причиной появления и развития этого грозного заболевания. Существуют многочисленные методы, которые пытаются разрешить проблему лечения этого заболевания. Это прежде всего консервативные методики, медикаментозное лечение, вспомогательные средства, наиболее распространенные СИПАП-терапия или терапия положительным давлением, которые этот прибор обеспечивает в верхних дыхательных путях. Но, к сожалению, они имеют нестойкий эффект и весьма неэффективны. Существующие хирургические методы лечения тоже не абсолютно эффективны и в частом проценте случаев приводят к возобновлению или рецидиву заболевания. В нашем учреждении разработана методика и давно применяется успешно. Это лазерное лечение этого заболевания. Мы выполняем такое оперативное вмешательство, которое называется лазерная скульптурная увалиополятопластика, суть которой сводится к тому, чтобы убрать гипертрофированные ткани, которые нарушают нормальную работу всех мышц мягкого неба, а именно от этих мышц зависит тонус неба, который должен быть и сопровождать человека на протяжении всей его жизни. Удаление этих патологически измененных тканей приводит к тому, что мышцы мягкого неба освобождаются от жировых отложений, слюнных желез гипертрофированных, восстанавливают свою функцию и восстанавливается нормальная работа мягкого неба. Сохраняются все его функции и уменьшается интенсивность храпа вплоть до полного исчезновения его.